Слушайте, она у нас уже целый год. Кто рад? А чё вы на меня смотрите? А кто сказал? О, какой классный гроб хрустальный на дороге валяется. Давай подберем. Нет, ну ладно, она храпит. Еще ведь этот гроб хрустальный резонирует, а? А можно перфоратор вырубить? Да нет у нас никакого перфоратора. Сколько раз можно говорить? О, ты же колдунья. Ну, Можешь ее расколдовать? расколдовать не могу. Я ведь не расколдунья. Колдануть могу, я колдунья. Что у вас? Храпит. Надо ей голову отрубить. Она же головой храпит, а отрубим голову, ей нечем храпеть будет. Это математика. Да, но мы, если голову отрубим, она же умрет. А ты со своей анатомией в мою математику не лезь. Так не возьмет ее Елисей без башки-то. О, похоже, Елисей едет. Как бы ему нашу бабу-то втюхать, а? Да втюхаем. Нам же втюхали. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе. Где? А, вот, да? Какая-то страшненькая. Ты как не в сказке родился. Вон мужики, богатыри, ходят по болоту. Жаб целуют, от нечего делать. Хотя рядом живет интересная колдунья. Ну все, давай, целуй и забирай принцессу. Ну? Что целуй? У нас по нашим законам царевическим до свадьбы целовать нельзя. Слушай, а может быть ты ее не в засос, а? Нет, нет, нет. А может только в нижнюю губу, а? Нет, нет, Верхнюю. нет, Может, лизнешь? нет. Ну тогда свадьба. Да что за звуки? А что, нас ведьма будет женить, что ли? Конечно, мы же в ЗАГСе. Согласен ли ты, Елисей, терпеть свою жену в горе и печали, в тишине и в храпе? Че? Да ничего. Согласен, нет? Да, да. А ты, невеста, согласна ли выйти замуж за жениха? Согласна. Объявляю вас мужем и женой. Ваш первый брачный поцелуй. Что такое? Да давай уже, а? Долго я спала? Год. Храпела? Нет. Подожди, стоп. Не храпела? Не, моя храпела. Вы что, все, отменяется. Другая есть невеста, нет? Не может быть, как бы... Нет, чтобы так за год изменилось, да такого не бывает, чтобы... В сказке бывает все.